Начинаем новое изделие. Объект тот же. Баня. Вон там вдалеке, в бане, это видно. Там я построил комплекс. Блин, не видно отсюда из колонн. Вот, это в доме. Теперь это в доме будет камин. Сделал разметку под камин. Как, что будет. Сделал вентиляционные, приточные 2 трубы сотки поставил. Ну, сейчас закрыл их пенопластом. Сильно тянет оттуда холодный воздух, поэтому прикрыл. Камин будет угловой. Труба уже существует. То есть труба 250-я, нержавейка, сэндвич. Ну, какая есть. Хотелось бы 300-ю, наверное, но 250-я пускай будет. Ладно, надеюсь, вытянет все это. Вот, камин будет в таком же виде. Из простого кирпича. Внутри топка шамотная. Под отделку потом будет. Угловой. Ну, как бы и все. Дальше посмотрите, как это будет выглядеть. И вот результат первого дня кладки. Выложил 5 рядков по наружке. Внутри полностью заполнение кирпичом. Здесь будет золосборник. Железный ящичек будет стоять под колосником, куда будет сыпаться вся зола. Где пенопласт, закрытый приточная вентиляция, будет стоять поворотная задвижка. Второй день не снимал. Сегодня итог 3-го дня. Так, 2 ряда снизу будут нулевые. Они скроются под стяжкой. 4 ряда будет дровница. Вот. Перекрыл дровницу. Здесь впереди будет гранит. Сделал приточную вентиляцию. Поворотная задвижка вот такая стоит. Там сконструировал ее все. Сейчас не знаю, видно, не видно там будет. Вот она задвижечка эта. Будет поворачиваться. Вот. Здесь сам будет зольник. Так, ну, сделал под из кирпича шамотного. 4 рядка выложил. Сейчас еще 1 ряд и пойдет уже наклон. Зуб дымовой пойдет. Вот так это пока на 3-й день работы выглядит. Суббота. 5-й день работы закончился. Так, по итогу сделал арку. Перекрыл, получается, его портал. Вот так вот начал собирать дымосборник. Дымосборник, сейчас покажу. Вот так вот здесь дымовой зуб под наклоном. Передняя стенка, боковые стенки под наклоном. Вот относительно дымового зуба тоже под наклоном. Все, и будем выходить на размер задвижки. Ну, а потом будет на размер трубы уже. Да, и потом будет обкладываться вокруг вот этим таким простым кирпичом обычным под облицовку. Дошел до уровня задвижки. Вот так потом будет она лежать. Ну, я просто положил, пока я ее сейчас еще не затачивал. Ничего здесь по длине тоже отрезать надо будет ее. И начал обкладывать наружную часть. То есть дошел до момента арки. То есть сегодня выложил. Завтра приду уже, выставлю арку. Она засохнет, подсохнет, схватится. И будем арочку ложить. Ну и дальше продолжать. Закончил я с шамотным кирпичом. Обложил трубу. Вот так вот, как возможно, ее полностью по кругу обложил. Запихал в огнеупорной ватой. Замазал раствором со всех сторон. Все, будет держаться железно там. Вот. И вот такая труба она. Винтом пришлось мне ее делать, чтобы подойти к этой трубе, к железной, к нержавейке. Ну, можно, наверное, было как-нибудь по-другому, но я решил так. Вот такие внутренности там. Некрасиво, но надежно. Остается выложить только корпус наружный до потолка. Ну, рядов 15 где-то примерно, и все. На этом будет закончен.
А, отмыть его. Да, внутри отмыть от мертвеля, чтобы был красивый.